Громадянського суспільства в Україні немає, то що говорити про демократію в нашій країні показаном. Такі думки сьогодні висловлювали провідні політики, які завітали до Києва на міжнародний форум Україна Європа. Проте вихід є, який знає Андрій Татарчук. демократію в українському суспільстві навіть і не пахне, твердять європейські експерти. Мовляв, Україна радше. Пожа на політичний бізнес-проект чи на кожний високопосадовець та народний обранець, мільйонер, а більшість партій як захист їхніх інтересів, усе через беззвітність перед суспільством вважають європейці. тут в Україні, на мою думку, цивільне громадянське суспільство ще не існує. Його треба створювати знизу. Люди мають усвідомлювати, що держава це не банкова чи Грушевського. держава саме люди, і тільки потім можна буде говорити про громадянське суспільство. Саме активність пересічних громадян головна передумова для побудови реальної демократії, а ще руйнація старої успадкованої радянської системи влади, коли зверху наказували, що робити не, зам. не є демократією раз на чотири роки обирати якусь політичну еліту. Треба знати верховенство права. Це передумова для всього. Не можна мати сильного суспільства, якщо немає дієвого законодавства та некорумпованої судової системи. Європейці наголошують, корупція одна з головних перешкод на шляху до демократії і констатують за кількістю нечистих нароку чиновників зі 138 тридцяти країн Україна четверта з кінця. Утім, вихід є співпраця бізнесу і громадського суспільства, аби разом не тільки долати корупцію, а й примушувати владу трудитися на виборців, а не на себе. что это может быть не совсем просто. Бізнес должен. честным, потому что если бизнес его доходы связаны с коррупцией, с контрабандой и так далее, то безусловно гражданское общество как институт контролирующий ему не нужен. Поэтому речь идет о нормальных институтах гражданского общества и о нормальном бизнесе, нормальном честном бизнесе. Як саме знайти спільну мову бізнесу та суспільству? Як краще співпрацювати, аби влада почула? Про все це можна буде дізнатися вже за 10 днів. Саме протягом цього часу має бути опрацьовано матеріали форуму, а практичні поради організатори обіцяють направити до всіх, кого це може зацікавити. Андрій Татарчук Євген двадцять 24 години. Телеканал Тоніс. Тож як далі втілюватимуться у життя напрацювання форуму, Про це говоритимемо зі співорганізатором. Це голова правління міжнародної благодійної організації Гуманітарний фонд Єдиний світ Едуард Прутнік. Пане Едуарде, вітаю вас. Отже, третій форум Україна Європа закінчив свою роботу. Чи вдалося досягнути його основних цілей? Ну, скажімо так, який би не був форум значимий, одним форумом проблем України рішить невозможно. Безусловно, очередной форум, очередной шаг в інтеграцію Укра... України в Європу, в мировое сообщество. Но экономический кризис в Украине имеет свою специфику политическую. К этому выводу пришли все, кто участвовал в панели на вопросе экономики. Поэтому то, что вот было в предыдущем сюжете, призывы сдерживать политические амбиции и подписывать письма, четыре дня готовить письма отправлять в МВФ, неужели власть это не могла сделать раньше? И власть не может начать общение с другими организациями, начать искать консенсус. Поэтому, дороголожка к обеду. Сам форум, как мы предполагали, и надеюсь, он так получился, что форум надежды ⁇ показать украинцам, что они не одни, показать Европе, что мы для них не чужие, постараться людям вернуть надежду в себя, веру в свою страну. и что из кризиса мы должны выйти окрепшими и более сильными. Поэтому я надеюсь, что этот месседж пройдет, и те наработки, которые в результате форума есть, мы их сведем в реальный документ на следующей неделе и представим. Громадянське суспільство стало однією з провідних тем форуму. Чому Ви вважаєте, що саме зараз, під час економічної кризи, варто про це говорити, про громадянське суспільство? Ну, скажем так, инструменты, институты гражданского общества, которые отработали в 20 веке, они как раз и привели к подобной ситуации, я имею в виду, к экономическому кризису. Потому что недостаточно обращали внимание на контроль финансовых схем, на глобальные вещи, ну, условно говоря, глобальные организации, как Greenpeace, там, Красный Крест, остальные не смогли предотвратить экологические катастрофы не смогли предотвратить войну в ираке и так далее поэтому на обсуждении все пришли к выводу что нужно искать новую модель и как вариант новой модели я предложил э, треугольник власть бизнес гражданское общество интерес населения правильно любой страны то есть это не относительно украины а в целом потому что когда вступает Союз, бизнес и общество, то они формируют социальный заказ для власти и уже совместно контролируют, как власть выполняет их желания. Ну, если говорить о кризисе, то ситуация в кризисе как раз самая благодатная для создания и построения гражданского общества. Вы обратите внимание, 80% информации идет не в экономическом кризисе. И речь идет о кризисе доверия. Доверия людей к власти, доверия людей к банкам, доверия людей ну, к другим каким-то институциям. Что на сегодняшний день в Украине происходит? Есть государство Украина, есть страна Украина. Государство Украина – это власти, чиновники, а страна Украина – это население. И вот эти две Украины с одноименным названием друг с другом воюют. Я считаю, что это, как раз это должно простимулировать людей у которых самый главный документ в стране – паспорт гражданина Украины. Этот документ важнее любого депутатского удостоверения, любого кабиновского удостоверения и так далее. Поэтому ни в коем случае нельзя допустить, чтобы чиновники э, так расправлялись с, э, с народом. Ну, это главное, что вас не влаштовало в нынешнем гражданском правильно? А система построения не устраивает это то, что мы с вами только что говорили. А в целом по модели европейской, которая до этого существовала, благодатная почва это когда 60-70% населения страны средний класс. Потому что когда есть частная собственность, когда есть материальные ресурсы, вот это почва для гражданского общества. Да, согласен, на сегодняшний день в стране этого нет. Но, условно говоря, если нет моста, ну, его же надо строить. Правильно? Если мост нужен, его же нужно строить. Точно так и гражданское общество. Пока в той форме, в идеальной, его нет. Но зародыши есть. Зарегистрировано 38 тысяч организаций. Да, как-то работает 2-2,5 тысячи. Но потенциал же есть. А чему вы думаете, что бизнес будет помогать вот это громадянское общество? Потому что бизнес, опять-таки подчеркиваю, как было в сюжете, честный бизнес, он заинтересован в защите общества. Потому что произвол власти для него всегда проблема. Была проблема и есть. И борьба с коррупцией тоже о чем говорили на форуме. И все пришли к выводу, что можем друг другу рассказывать, как это плохо и как это неэффективно, какие у нас плохие суды, какие у нас там еще что-то плохое. Но пока самосознание и организация с бизнесом не произойдет, ничего не получится. Поэтому бизнес, он более организован он имеет э, понимание, какие правила игры должны быть. И поэтому союз населения с бизнесом позволит расширить эту просадку среднего класса. А что, это я так считаю. А что бизнес с этого матом? Он же стабильность, на Стабильность. Потому что для бизнеса это не благотворительность, это инвестиция в построение страны. Власть, э, бизнес и общество, да, они имеют разные функции, но их должна объединить одна цель построение страны. А нынешнее громадянское соспириство, оно может контролировать владу, то что сейчас у нас есть, есть? Ну, посмотрите, вот сюжет, который только что был дальнобойщик, это же тоже проявление объединения. То есть гражданское общество это не одномерная плоскость, это многомерная плоскость. Это ассоциации, не знаю, там, начиная ассоциация любителей пива, заканчивая ассоциация э, энергетиков, правильно? То есть это многомерная модель, и каждая... Позиция должна себя позиционировать и искать свое место в жизни. А что, зрозуміло було для участников из-за кордону, э, особенности нашего украинского бизнеса? Вони зрозуміли цю ситуацію, ситуацию, у нас сейчас есть? Бизнеса или состояние экономики? И экономики. экономики и і бізнесу или бизнеса, и бизнеса скажем так. Европа страдает от кризиса не меньше нашего. То есть не меньше, чем Украина. И такие же проблемы с рынками сбыта, с потреблением, со всем остальным. Но кризис доверия там, наверное, чуть-чуть поменьше, чем у нас. Потому что скачки курса гривны приводят у нас вообще к колоссальному доверию к финансовым институтам. Поэтому... Та информация, которая была в европейских средствах, массовая информация о том, что здесь ну, вообще уже разруха и люди ходят с мешками по улицам, европейцы приехали, посмотрели, что ну, не совсем Баб это соответств... соответствует да, действительности, это не да, что ну, как, больной скорее жив. Надея еще есть, правильно? Да. да. А, какие же рецепты выхода Украины из экономической кризы были напроцованы на форуме, адже это было одна из главных тем? Безусловно меняется модель. Обсуждались разные ситуации. Как э, первая модель э, – это когда либо страна одна, либо там группа стран закрывается в своем рынке, то есть, считают производство, считают потребление и закрываются в своем рынке. Но эта модель... Ну, на мой взгляд, опять-таки, это субъективная позиция, потому что документы не сведены и нет консолидирующей какой-то позиции. Это приведет к тому, что будет перераспределение центра влияния и те институты на сегодняшний день мировые, которые являются как ориентирами, они потеряют свой авторитет. Второй вариант: все вместе пришли в кризис, зашли в кризис вместе с него и выходить, думать, помогать друг другу, поставлять плечо. Безусловно, ориентир Торговые балансы, смотреть, с кем у нас какие торговые балансы, где у нас э, наши рынки сбыта. не нужно, вот обсуждалось там вступление в Евросоюз, вот когда вы нас примете, я категорически выступил и сказал, что не нужно зацикливаться на идее вступаем в Евросоюз. Мы, мы уже в Европе. Потому что никуда географию не денешь. мы в Европе никто... в Европе, Европу нужно строить у себя. Есть э, в Европе страны, которые не являются членами Евросоюза. Yeah, И никто не отрицает их европейскость, правильно? Поэтому Европа у нас должна быть в голове. Yeah. И мы должны ее сами строить. Поэтому есть направление. Украина, Евросоюз. Окей, okay. хорошо работаем только паритетное начало. Тарасюк выступал абсолютно четко, сказал, что на сегодняшний день по зоне свободной торговли с Европой абсолютно неадекватные предложения. То есть они не партнерские, их нельзя подписывать. То есть Европа некорректно поступает в отношении к нам. Вы с да, такой? да. Поэтому есть отношения Украина-Россия, их тоже нужно рассматривать. Достаточно динамично до кризиса, сейчас посмотрим, как во время кризиса это будет происходить, развивалась шанхайская организация сотрудничества. Я считаю, что модель отношений с ней можно выстроить, и сотрудничество ШОС будет выгодно как Европе, так и Украине. Поэтому нужно смотреть глобально, подняться над узкими вопросами, смотреть глобально. Я четко уверен что интеграция и сотрудничество с Евросоюзом невозможно без э, плотного сотрудничества с Российской Федерацией. Это тоже моя позиция и особого возражения она не вызвала. Ну на ваш поле, Украине Украина легче будет пережить экономический кризис э, сами, или, возможно, у, за помощью Европейского Союза все ж таки легче нам было це, э, перейти цей важкий период. Знаете как, это вот э, когда плечом к плечу ставятся, то идти немножко легче, но идти нужно. Поэтому как бы нам ни хотели помочь, но если мы сами ничего не будем делать, то никакая помощь нам не поможет. Поэтому нужно заниматься, самим работать, и люди должны понять, что ситуация может быть достаточно тяжелой. Но нужно даже ближнему помогать, соседу помогать по, по лестничной площадке. И только так мы сможем пережить эту ситуацию. То есть на Европу сподевайся, а и сам працюй, и... правильно? Безусловно, мы часть мира. Безусловно, мир объедин... объединила технология, там, интернет. Мир объединили проблемы, связанные с экологией. Мир объединили проблемы, связанные с инфекциями и со всем остальным. Конечная точка, конечно, мир объединила экономическая криза. Но то, что мы часть мира, не означает, что мы должны забывать о себе. Пане Эдуарда, ну ось форум закончился, от чего теперь можно ожидать и надалее? До конца следующей недели мы обработаем все предложения, которые были на форуме высказаны по всем панелям, то есть, начиная от экономики, заканчивая гражданским обществом. И мы договорились таким образом, что мы делаем постоянно действующую площадку форума в интернете, на которой все участники, и так как мы это немножко будем популяризировать, то все общественные любые организации могут на этой площадке участвовать в дискуссии, обсуждать эти предложения. А с некоторыми, скажем, председателями наблюдательных советов некоторых предприятий и объединений в Украине и за рубежом мы оговорили, что если будут кардинально интересное предложение, то форма мы можем выносить на наблюдательный совет, и они будут это инициировать уже в рабочие документы. То есть механизм работы есть и прекрасная инициатива по работе в интернете. Великолепно. Мы продолжим это развивать дальше. Дякую за виповеди. Нагадаю, гостем нашей студии был голова управления Международной благодейной организации Гуманитарный фонд Единый СВИТ Эдуард Прутник.